Ще з давніх часів українська коса це символ краси та чистоти. Часи йдуть, тенденції змінюються. Тож, яка вона сучасна українська незалежна красуня? Дізнаємося прямо зараз, а допоможе нам з цим розібратися наша наступна гостя. Тож давайте знайомитись, Діана Совушка, стиліст перукар. Моє вітання, приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, яким чином сьогодні ми будемо створювати образ сучасної незалежної українки. Я думаю, прежде всього современная украинка должна быть естественная. Я предлагаю такой момент, то есть подчеркнуть естественную красоту руками профессионала. То есть мы на основе натуральных волос, вот у нашей модели волосы не крашеные, вьющиеся от природы, мы создадим на этой базе прическу, чем подчеркнем ее внутреннюю красоту, красивой оболочкой. До речі, допомагати нам сьогодні буде наша чудово гарна україночка модель Ганна Іванова. Тож, давай Это почунаты? Да, я попрошу развернуться в нашу модель, отдать мне основную массу волос. Сейчас мы просто прочешим все волосы и разделим их на 4 части. У нас будут две доли височные, одна лобная и основная масса волос, которая будет являться основой нашей прически, это будет затылочная. На данный момент я вот сейчас делю волосы на 4 части. Вот отделяю сначала две весочные доли. От і злобно оставляю себе затилочну. Загалом, якщо повертатися до самої історії, чи змінився образ все ж таки українки? Тієї, яку ми знали ще з, зі сторінок історії, так? І тієї, яку ми можемо бачити сьогодні на вулицях нашого міста? Я думаю, безусловно, изменился, но все равно какие-то вот аспекты прически, какие-то, скажем так, фрагменты дошли до наших дней. Вот можно, скажем так, на базе вашей прически, которую мы сделали до эфира, продемонстрировать. У вас прическа сделана. Можно нас попросить повернуться? Так, зависну. Основа является небрежная прическа европейский пучок но в плане украинского можно повернуть фрагмента у нас косы плетения вставлены и непосредственно атрибут украинской прически также у нас калина настоящая что является украшением и символом нашей страны пусть такой модели сегодня я так уж было что а мы повертаемся до нашей зачески. Уже еще есть такая тикава, ведь бывает. Я сейчас закалываю просто э, лобную долю, чтобы она мне не мешала. Точно так же я поступлю с двумя височными. Просто их отделю и пока уберу. И буду плести косу рыбий хвост из затылочной доли волос. То есть всю массу волос мы прочесали, разделили и сейчас начнем наше плетение. Сейчас я закалываю. Мы не кажется, на разницу, это схоже нас на сучасные зачистки, тенденции. <свес> <свес> Трохи гумору в нашей программе. Да, похоже чем-то на подиумную объемную прическу. Так. В стиле фэшн. Сейчас я разделяю волосы на две части. И буду просто перекладывать пряди друг на друга. Справа налево и слева направо. Так мы будем плести нашу косичку рыбий хвост. Потом я немножечко распустим рывками и это будет основа нашей прически потом по методу перетягивания прядей мы будем подкручивать волосы и моделировать нашу прическу позже по окончании мы будем ее украшать по желанию там, какая у нас будет фантазия у меня для украшения есть также калина и цветочки различные я думаю это будет актуально это будет праздничная современная прическа До речі, сьогодні також актуально у нас свят, День Незалежності України, тому ввечері можна буде йти та підкорювати нашу набережну та мешканців нашого міста. Да, безусловно, ця прическа буде актуальна як в святковому варіанті, так і в повседневному, тому що знову це в Косах. Коса завжди була. символом девушки, чистоты. Изначально как бы косу плели, когда девочка превращалась в девушку. Когда выходила эта девушка замуж, она уже носила две косы, как символ замужней женщины. Вот вдовы носили одну косу, им запрещалось заплетать две, поскольку как бы парные косы являлись символом семьи и единства. Ну так, дійсно велика історія і все ж таки ми завжди спостерігаємо, що наші жінки українки так, вони завжди були із косами. Да, так, сейчас ну, вот ну, я небольшими рывочками придаю об'єм основе нашей прически. Немножечко распускаю и поднимаю вверх. Очень хорошо, что наши модели вьющиеся от природы волосы. они изначально создают такую воздушность прически, она будет слегка небрежной и романтичной. И это очень легко делать. Я думаю, что каждая из девушек может сделать такую прическу дома, ну, буквально минут ну, за 20, скажем так. Ну так, совсем не богато, это зручно. И также можно ее дополнить. Я могу показать, допустим, вот у меня также на голове прическа есть. Я ее делала собственноручно. Можно, пройдя курсом себе парикмахер, делать также такие прически. Украшена она у меня подсолнухами, что тоже является символом нашей страны. Я думаю, что добавить яркие акценты будет актуально в нашем, скажем так, празднике сегодняшнем, который мы отмечаем всей страны. Вот я закончила делать основу. Теперь я распускаю обе височные доли и буду начинать моделировать прическу. Мне понадобятся невидимки. Вот. И мне понадобится жидкий шелк, поскольку у нашей модели волосы льются, чтобы они не путались при моделировании прически. Я немножечко жидкого шелка наношу на волосы. И теперь я буду подкручивать вот таким вот образом прядь. И также буду придавать ей объем и когда она у меня будет смоделированная и объемная, я буду закалывать ее невидимкой. Вот сейчас я приспускаю прядь. И подкалывать буду сейчас невидимочкой. Вот сейчас берем невидимочки и закалываем. Я думаю, что эта прическа хороша тем, что она доступна абсолютно любой девушке. Хотілося трохи поговорити про Ганну, вибачте, що ми поговоримо саме про ваше, про ваше волосся, так? адже в неї дуже кудряве волосся, як ми вже відмітили це на початку нашої програми, які б, можливо, поради видасти дівчатам, які також мають саме такий тип волосся, адже нелегко трохи з ним, мені здається, так, Ганна? Этот тип волос очень тяжело прочесывать, волосы часто путаются, поэтому я бы советовала использовать такие средства, как жидкий шелк, всевозможные силиконы, либо использовать пропитку волос с маслами любимыми, которые нравятся по запаху, по вкусу. Также пропитка волос маслами очень хороша тем, что она может для любого типа волос служить как восстанавливающим натуральным свойством, которые не наносят никакого вреда. Также использовать расчески с большим расстоянием между зубцами, чтобы не травмировать волосы, не нарушать их структуру. И, скажем так, при моделировании прически можно еще использовать натуральное средство для укладки, то есть опять же взять немножко либо маслица, либо сока лимона свежевыжатого, который уберет излишнюю пушистость и сгладит структуру волоса. Вот я продолжаю те же самые действия, то есть я закручиваю прядь, потом придаю ей объем и невидимкой фиксирую на нашей основе. Вот цепляю к нашей косичке, к рыбному хвосту. Вот эти движения я буду повторять, пока у нас не закончится вся масса волос и не уйдет она в общую прическу. Вот опять же я подкручиваю. То есть, знаете, все-таки еще заложится самый вид объема волос, это девчонка. Это прическа непосредственно вот именно для типа волос нашей модели. Потому що з її волос легше всего це смоделировать. вони не требуют особой предварительной подготовки. підготовки. Тобто просто достаточно їх жидким либо каким-либо маслом, спустити і закріпити все. Також, користуючись моментом, хотіла задати таке питання. У нас вже закінчується літо. Так, напередодні осінь, можливо, у вас є якісь власні корисні поради, як підготувати волосся до нового сезону. Я думаю, что и всем девушкам рекомендую не только питать волос снаружи, но и укрепить витаминами изнутри. Поскольку если мы будем маски различные применять, средства по уходу, но у нас не будет луковица подлежать уходу надлежащему, то волосы не будут сохранять свои структуры, формы, не будет сиять здоровьем. Поэтому я бы рекомендовала пропить витаминный комплекс. кожа, волосы, ногти, любой доступной по стоимости, тот, который вам нравится по содержанию. И, конечно же, укрепить волосы маслами. Также можно ополаскивать отваром из крапивы. То есть это будет ускорять рост волос и также улучшать их внешний вид. Мені подобається, що завжди ви даєте такі поради, не лише медичні, так, якісь препарати, а все, все ж таки ще природні, ті, які можуть використати наші телеглядачі у житті. Конечно, я думаю, почему бы не воспользоваться природными ресурсами. Наша страна богата ими, травами всевозможными, ягодами красивыми. Почему бы их и не использовать, как и в прическах для декора, так же, как и для здоровья волос. Я думаю, это всегда актуально. Все бабушки наши, и прабабушки, и прадедушки даже использовали травы в лечебных целях. Я думаю, что травники есть и по сей день. Вот сейчас мы продолжаем также моделировать нашу прическу. Я вот закалываю невидимочки. Она у нас уже начинает приобретать форму. Мы немножечко покажем, mm -hmm. что у нас so. получается. То есть это объемная косичка из пузырьков. Mm -hmm. Вот в итоге она будет у нас идти от лобной доли к височной. Вот и заканчиваться на затылочной. Я думаю, что многим девушкам эта прическа должна понравиться в простоте своего исполнения и во внешнем виде. То есть часто я слышу, когда ко мне девушки садятся в кресло, такую фразу «Сделайте мне так, как будто я сама причесалась и побежала за 5 минут». То есть все хотят вот быть естественными, без шлейфа, вот какого-то вот искусственного материала, там накладных прядей или чего-то еще. Тому що я думаю, що красота українських жінок цениться во всьому світі, і кожен чоловік хоче її подчеркнути. Так, дійсно, повертаємося все ж таки до головної теми нашої сьогоднішньої програми: український сучасний образ незалежної дівчини. Сама зробила, сама пішла, світ підкорила. Да. Це дійсно про українських дівчат. Так і є. Я думаю, що все-таки українські ділочки одні з самих красивих світі. І ані красиві не только внешне, але ну і внутрішнє. Сама українська колорит, калоріт, різнообразності і внішнього відає. Чорноброва дівка з блакитними або зеленими очима, яка вплила стрічку, волосся ніколи не була без уваги, як чоловічою, так і жіночою. Так, у нас вже залишається остання частина волосся вільного. Ну, мы продолжаем, собственно говоря, те же движения. Сначала, когда я придаю объем, предварительно накладываю прядь, mm -hmm. то есть я примеряю, куда я буду крепить, потом вооружаюсь невидимками и уже вкладываю полностью форму в локоны. Ну так, действительно, это, мне кажется, очень удобно делать самостоятельно. Адже не нужно э, закладывать самую четкую форму, так? Да. Mm -hmm. і... Это одна из самых простых причесок, но она одна из самых актуальных. Я думаю, особенно из летних, поскольку мы не травмируем волосы воздействием каких-либо утюжков, то есть мы mm -hmm. дополнительно их не пережигаем, не, наг... не перегреваем, э, не способствуем нарушению их структуры. Это просто натуральный, скажем так, естественный вид. Сейчас я весь подкалю, если у нас где-то что-то. Выбивается, мы тоже подкалываем, поправляем, вот беру последнюю прядь у лица, я ее оставлю, я ее заколю последнюю. Uh -huh. И мы снимаем волосы сверху. Вот. Сейчас, сложно попросить вот так немножечко? Вот, спасибо большое. Повернуться и буквально вот у нас пару прядей будет, штучки 4. Мы доделаем и будем уже декорировать нашу прическу. Мы повторим, так, наши руха? Да. Еще будет чем мы отразиться самый верхний пучок? Нет, мы повторяем все те же самые движения, а потом просто, когда мы полностью закончим укладывать цифры, мы немножечко придадим объема сверху на затылочной зоне. Так, сейчас я опять же вооружилась невидимками и точно так же продолжаю моделировать прическу. А я ще трохи буду ставити вам питання щодо догляду за волоссям. Хотілося б поговорити саме про те, як часто дівчатам потрібно підстригати кінчики волосся. Адже, на жаль, ну, небагато дівчат звертають на це увагу, але мені здається, що потрібно. Що скажете ви, як професіонал? В будь-якому випадку волосся потрібно стріч. Що стосується кінців, це як ніколи актуально, тому що якщо є сікущі кончики, волос ростуть хуже, структура волосся ломляется, возникают заломы, дефекты прически, небрежность, ненужная, скажем так, не симпатичная небрежность, как будет в нашей вот прическе. У нас тоже будет небольшая пушистость, заломы, но когда это волос нездоров, видно, что кончики секутся, выпадают, это очень некрасиво. Я бы рекомендовала раз в 2-3 месяца вне зависимости от типа волос, их состояния, даже для профилактики, скажем так, и их здоровья, хотя бы немножечко, там сантиметр-полтора, чуть-чуть обрезать кончики. Это ни в коем случае обладательниц длинных волос не расстроит, потому что это минимальное, скажем так, уменьшение длины. А те, кто не боится, и радикальные, скажем так, есть у нас смелые украинские женщины, и можно и больше там 5-7-10 сантиметров обрезать, и волосы будут лучше отрастать. Или если вы, к примеру, там, обладательница большинства, там, скажем так, из общей массы волос, больше находится секущихся кончиков и поврежденных волос, чем здоровых, лучше один раз их обрезать сильно. И можно использовать, опять же, масло перца чили для того, чтобы стимулировать кожу головы, фолликулы. И волосы будут стремительнее расти, и вы быстрее, скажем так, станете обладателем красивой шевелюры, нежели когда вы будете жалеть отрезать скажем так, ненужную уже поврежденную массу. Отже, мне кажется, что именно из что девчата иногда не подстригают и волоса, волосы не растут далее. Да. Это остановит их зритель. Конечно, потому что мы прочесываем, волосы еще дополнительно повреждается, У корней также теряется, скажем так, форма волос. Да, подстригать, безусловно, нужно. Я за стрижки. А из-за чего больше страждают волосы? Волосы очень страдают из-за термовоздействия, поэтому есть различные средства термозащиты при горячих укладках. Волосы страдают от ветра, от неправильного ухода. Многие, когда, вот, допустим, помыли голову, они считают своей обязанностью сразу же расчесать волосы, чтобы их сушить. Мокрый волос расчесывать ни в коем случае нельзя, потому что это очень травматично. Их нужно подчесать, обработать кончики либо силиконом, либо маслом. И очень аккуратно, начиная с концов, Перечосувати всю масу волос. Тобто ні в коем случае, пожалуйста, не розчосувати мокрі волосы. Ось така порада. І наразі в нас залишається близько двох хвилин до завершення нашої програми, аби ми все ж таки встигли показати образ нашої незалежної Українки. Ми обов'язково все успішно. У мене вот остання прядь. І одна у лісах ми її зараз закулі. Найголовніша, так? Так. Найголовніше останок. Сейчас. и мы немножечко добавим цветочков и возможно колено Сейчас. так ось так тут маже не видрезняется так да и мы берем поскольку время у нас ограничено угу. мы быстренько возьмем цветочки вот берем вот здесь у нас парочочек и украсим нашу бурчесочку. Ой, потеря потеря один цветочек Ну, украшаємо нашу косичку декор может бу будь який бути так це yeah, можуть бути і шпильки і зі стразами, чи також можливо живі квіти у волосся що наразі також є дуже актуальною тенденцією. да конечно живі квіти це завжди красиво всегда актуально и я думаю що і запах приємний, і вид соответствующий конечно это очень хорошо и дополняет природную естественную красоту. То есть красота природы сочетается с красотой девушки. Я думаю, что двойная красота ещё никому никогда не мешала. Тому вот. ось така в нас. Коса вийшла, ось така вона, сучасна, українська незалежна красуня у нашій студії. Дякую вам, пані Діану, за корисні поради, за ваш цікавий майстер-клас. Як завжди було цікаво, по-справжньому та природня. Дякую вам Ганна, за участь у нашій програмі. А ми з вами на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими не менш корисними та цікавими порадами. Я вітаю вас зі святом з Днем Незалежності України! Любіть її та пишайтеся! З вами була Вікторія Цьотєва. На все добре та головне бережіть себе.